Нахиба! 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 Я Антон, я музыкант игра в киевских хардкор группах Ну, а не то чтобы зашло, концерты проходили максимум 20 человек. Где-то уже ближе к 2014 году музыка немного набирала оборот, немножко, не знаю, раздуплились. Мы выпускали первый альбом, тогда мы собрали первую группу. Никаким образом не были ни в какой тусовке. нас было там 5 человек из разряда. Ни у кого, вернее, не было инструмента, у меня была гитара. У нас собрался альбом. Вот к выходу нужна была обложка и плюс дизайн футболок, потому что так делаться было круто, что-то сделать. Вот. Никто в тусовке, конечно, не умел рисовать. И нужно было кому-то это сделать. Я видел, что я видел, как это можно сделать, и решил попробовать. Первый какой-то серьезный арт, я помню, был на кассетах. После того, как вышла первая кассета Remanded Shoot, вот, я нарисовал комикс, который был вкладышем в эту кассету. Они были пяти разных цветов да, желтый, зеленый, красный. Ну и вот с тех пор, наверное, все началось. И внутри был вкладыш такого плана который прорисовывался. Ну и вот, с альбомом начали покупать больше кассет, начали спрашивать, кто рисует, было интересно. Вот <связь> что-то что из старого, что-то из классики. Да, сейчас выглядит уже немного забавно. <связь> Есть много художников в UK в Штатах, которые уже давно, еще в 80-х, делали уже то, что сейчас круто выглядит, и хотелось быть рядышком, ну, не хуже делать, как минимум. Стиль, он, он как бы один, ну, все исполнено черно-белым. Но тематики постоянно разные. Интересовывал каждый день какой-то диснеевский знаменитый персонаж для того, чтобы набить руку, чтобы понимать, как они собираются кружочки, овалы, вот это все. Позже уже чуть более серьезные уже появлялись люди, мечи, оружие. Не знаю, включаешь альбом, оно на репите, оно несется и в голову уже как-то параллельно идут идеи. Четко концепта полного я всегда не знаю. Осенью появился персонаж. С маленькой головой в туфлях. Вот, по сути, его я назвал Глу. У него маленькая голова, большие руки, у него туфельки, постоянную какой-то активности. Он там ездит на велике, либо же там бежит с баскетбольным мячом, либо бьет футбольный мяч. В общем, в первую очередь на меня повлияло окружение. Коллектив всегда супер важный. Он посоветует, ну не знаю, быть рядом с людьми, которые близки по духу, обязательно. Ну, наверное, все равно стараться делать то, что тебе нравится. Ну, иначе будет, мне кажется, иначе будет грустно, можно потеряться, по итогу. Если есть какое-то четкое понимание того, что ты хочешь делать в этот момент, если тебе 15 лет, тем более нужно этим заниматься и, как бы, не знаю, находить какие-то лазейки. Как можно все это сделать? 打。Oh,